Всем привет! Сегодня я решила приготовить лаваш с начинкой. Лаваш у нас магазинный, армянский называется. Одна штука, один пласт, 200 граммов. Затем яйца куриные, 2-3 штуки. Колбаса полукопченая, можно копченую, 100 грамм. Сыр плавленый, костромской, 100 грамм, одна пачка. Сыр голландский, любой, у меня пошехонский, 100 грамм. Крабовые палочки, одна упаковка, 100 граммовая. Зелень любая, у меня укроп, пучок. Маринованные огурчики, три штуки, по желанию, можно без них. Перец красный болгарский, тоже немного был, 50-100 грамм. Ну, в общем, тоже можно по желанию. И для смазывания лаваша нужно будет майонез, я взяла майонез плюс сметану 50 на 50. Ну, где-то, в общем, 100 грамм у меня получилось. Сейчас нужно будет подготовить наши продукты, то есть колбасу нарезать соломкой, яйца кубиками, огурцы, сыр натереть на терке двух видов, крабовые палочки нарезать мелко и также болгарский перец. Сейчас займемся этим. нарезаем нашу колбаску соломкой. Если у вас нет колбасы, можете взять любой рулет, ветчину, любую колбасу, можно даже другую, вареную, не полукопченую. вот нарезали нашу колбаску соломкой. Теперь возьмемся за крабовые палочки. Нарезали крабовые палочки. Теперь давайте огурчики. Также нарезаем огурчики, яйца, болгарский перец. Вот мы порезали кубик, кубиками перец и огурчики. Тоже сюда же отправляем. Нам осталось яйца покрошить и зелень. покрашили наши яйца вот порубили зелень добавили сейчас остается только смешать нашу базу нашу начинку затем протереть сыра два вида и все в принципе идем дальше делать перемешаем все тщательно натираем на крупной терке два вида сыра. Берем наш лаваш и смазываем майонезом. У меня тут майонез со сметаной, так будет лучше. И его тщательно смазываем весь. Промазать нужно на смазанный лаваш выкладываем нашу начинку. Все равномерно распределяем. И сверху будем посыпать сыром. Сверху посыпаем сыром. Заворачиваем наш лаваш. В рулетик вот мы свернули рулетик положили его на противень смазанный растительным маслом рулетик тоже сверху смазали маслом сейчас нужно будет на 7-10 минут поставить рулет в разогретую духовку чтобы наш сыр расплавился прошло 10 минут рулет мы из духовки вытащились сейчас будем разрезать на порционные куски наш рулет готов всем приятного аппетита